Московские особняки. Врывается весна нахрапом, выпархивает моль за шкапом и ползает по летним шляпам и прячет шубы в сундуки. По деревянным антресолям стоят цветочные горшки с левкоем и желтофиолем и дышат комнаты приволием и пахнут пылью. Чердаки и улица за панибрата с оконницей подслеповатой и белой ночи и закату не разминуться у реки. И можно слышать в коридоре, что происходит на просторе, о чем в случайном разговоре с капелью говорит апрель. Он знает тысячи историй про человеческое горе. И по заборам стынут зори и тянут эту канитель. И та же смесь огня и жути на воле и в жилом уюте. И всюду воздух сам не свой. И тех же верб сквозные прутья. И тех же белых почек вздутия. И на окне, и на распутье, на улице и в мастерской. Зачем же плачет даль в тумане и горько пахнет перегной? На то ведь и мое призвание, чтоб не скучали расстояния, чтобы за городскою гранью земле не тосковать одной. Для этого весною ранней со мною сходятся друзья. И наши вечера прощания, пирушки наши завещания, чтоб тайная струя страдания согрела холод бытия.